Да, скажите, так, скажіть що раз. — Ви будете отримувати копію протоколу і ознайомлюватися з протоколом те, що ви Стасово. не здійснили зупинку. Так? А докази Тому, того, що Бі я не здійснив того, зупинку. Докази, що я не здійснив докази зупинку. — Докази буде надано судді, а, суддя судді. буде приймати рішення. То як це, може бути? Зараз... як це може бути зараз. Ми не розглядаємо справу зараз. Ви не розглядаєте? Ні. Це... Это... сразу. Доказы, фиксуем, ага. и на суд. А докази а... я можу А суд суди суді Да? Так. Да. Ага. В Будете копію. А як це, ко... як це, може бути копия для ознайомлення, если я не ознайомився с данными? Иванович, я вас ознайомлю. <laughs> я Едуард. Вы... Де ви Кирилчука нашли? Вы, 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 вы. вы. 0, 5, 0, вы сейчас 20, <laughs> 11.14, место Чернельфи. Ваши все действия незаконны. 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 Я запрещаю касательно себя выдвигать какие-то ваши там постановления без фактических доказательств. Поняли? Напишите на них заяву, будь там молодой, да разгляну да, и, да. и угу. будут нам да, да, да. видеть, что они делали правомерно. Обязательно. Будете писать? Да. Вам? Да. да. А что так штаны стерлись? Что, не дают уже форму? Ну, есть 30 человек. Так, я гражданский человек, а вы на службе. Что, это за стертые, стертые такие штаны? По улице Патинской, 74, водитель керующий ТЗ, не выполнил вимогу про зупинку, поданную за допомогу... А доказательства где? Где ваши доказательства? Мы ехали все ведется на видеофиксации, все видео будет надано Так вот я остановился. До суда. Не, вы мне не предоставляете. Не предоставляете. Так правильно, я и остановился. Я что, уехал отсюда? Вы вы нет, я не ознакомлен. Я не ознакомлен. Э, я не понимаю, про что вообще говорить. Добрый. Вы будете подписываться в протоколе, брать копию протокола, или нет? Я не понимаю. Вы, вы, не я по-русски понимаю это. По-русски? Да. Ну, я родился... Вы право перекладачем. Юр... Да. Да. А могу я сейчас вызвать перекладача? Ну, да? да. да. А где сейчас найти перекладача? Вы Может право а гугл. А гугл. Нет, это я знаю, что да. Ну просто я не понимаю. Будет за... Я зубки. не понимаю, что что вы тут мне сказали. Я вы вы там не говорили, что есть. я не остановился. Так это я много, понял. Я хочу я хочу получить доказательства. Добре. Добре. на вас было складено протокол. Далее, наступне. Еще раз пропоную. Уже таки раз мы пропонуем прийти Оля Не, это ваши, аферы, а это ваши аферы, ваши аферы. Это ваши аферы. Ваши аферы. На ваши аферы я запрещаю. Афера. А я уважаю, что ты гопник. Ты на самом деле не полицейский. Потому что у нас по министерству, да, Кабмину. Есть, должен быть как там, 1137. Державного образца. У тебя есть такое? Нет. У тебя, у тебя. То какие мы, вопросы? Мы, мы, мы не орган, и говорить. В смысле, так нет. я не проверяю. Я захожу в кабинет министерства, нет, что, вы э, МВС. Все, давайте Если я считаю, что вы незаконны, да. я не должен сначала обращаться. Нет, я сначала нет. к вам ваши все действия обнуляю. Да, потому что вы да. по закону. Я же это не сам с головы придумал. Заходим на сайт МВС, ну, ты, смотрим ваши 11.37. Это ты по ходу своей жизни только три наказа прочитал. И то не те, которые с обратной стороны. Посвящение полицейского да. есть? Посвечение полицейского есть? У вас посвящение есть. полицейского? Да. Посвечение да. так да. и пишет? Будьте так и пишет посвящение ну, полицейского? Вы зараз просто хочете... Или у вас додаток до жетона? Я вам У вас говорю, додаток до жетона? Или посвящение полицейского? Вы служите народу. И, вы, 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 вы давали присягу перед Конституцией Но, Украины. Да, я, я народ, я власть Но, в стране. Вы давали присягу перед народом, перед Конституцией. Вы давали присягу перед Конституцией Украины. Служите, защищать и... Вы давали присягу. Вы давали присягу народу Украины. Ничего вы не будете складывать, потому что вы не инспектор. Вы не инспектор. Вы, не инспектор. вы просто какие-то непонятные это, угруппования, угруппования Вооруженные угруппирования

Я не, физ особо, я не особо я не особа, я человек, я человек. Все ваши оферты, я не приемлю. Все ваши оферты не имеют акцепта. Все ваши оферты не имеют акцепта, не имеют акцепта. На основе чего? На основании чего предоставьте доказательства. Предоставьте доказательства. Вот он написал из карма, вот вам четыре. Да мне домой надо, дети уже тут этого. вот ты... Будьте писать Да и вы, я тоже вижу, вы. Я вижу, что вы не хотите слушать никого. Да потому вы... что вы я не, вы... делаете вы, ничего вы, по закону. Вы Вы, вы ничего по закону не, не делаете. СМС вам вы ничего по закону не делаете. Ты кто вообще такой? Ты полицейский. А вы кто такой? Ты кто такой? Я человек. А не ты кто? Человек, кто? У тебя форма Какая полицейского она? получается. Вот писать или нет. Ну и? Так сейчас надо разобраться, где я сейчас буду писать. Я вам даю А4 и пишу. Чего не чтобы я знал, чего и чего не Почему вы не реагируете на вот эти их неправонарушения? Ну вот меня сейчас на основании чего задерживают? Вам А эти основания просто то, что он с головы придумал? Вам пояснили, Не, не, не. Так это не работает. И час, Нет, я сейчас заберу я еду. Я еду. Я еду. И на основании чего? Я запрет, я буду 50. Буду сейчас? Буду. Почему они меня сейчас держат?

на основании чего вы меня держите? На основании чего вы меня держите? Это ты делаешь херню всякую, бля. Ты. Ты дрожал у меня здесь вот такого, дрожал, блядь. Давай встретимся со мной, бля. Да ты обоссышься, бля. Зачем меня держат здесь? Так основания.

Слышит, как это жарко. Да. Это, что вы делаете, сейчас, по-моему, как для чего? На проблему, да? Удумайте, удумайте, ты учебное. мои Ну так правильно, я детей имею, надо везти домой. Что я тут должен сидеть, блин? На основании чего?

Ты не, ты не полицейский. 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 Понимаешь? Если бы ты был законным полицейским, я бы слушался. Я бы слушался все ваши указания. Вы не предоставили мне посвящения полицейского. Вы вооруженная группировка, которая не служит народу Украины. Все. И сейчас мои права и свободы вы пресекаете руководствуясь какими-то непонятными субъективными, субъективными своими догадками, догадками своими. Понимаете? Я вот это все предоставлю в суде и, и... Ну как ты будешь на суде оправдываться? Тебе судья... Судья тебя спросит, что ты... Какие фактичные данные? <зывы> да? Угу. Вот это фактически данные, когда ты уже здесь начал это все, остановил, а ты предоставил. Полицейский. Да. Да, да, да. да. Я поеду сам на своей машине туда, куда мне надо. Я поеду. Я не сейчас, может, потом поеду. Вы мне сейчас препятствуете. Да. Препятствуете. Да, да, да. Не, не, не. Ты кто такой вообще, чтобы указывать мне, гражданину? Мне, человеку. Какой ты представитель закона? У тебя нету бы основного удостоверения. Ты охранная фирма, и в твоих услугах, в твоих, в твоих охранных услугах я не нуждаюсь. Все твои оферты не имеют акцепта. Все. И сейчас вот это получается вооруженное нападение на граждан людей в связи с детьми. Эдуард, какой Андрей? Майбут и правильно. Возьмите изначально по свечению полицейского. Потом покажите мне доказательства того, что я нарушил, вам не остановился, что я там как бы пересек какие-то сплошные. Вот это вот мне покажите. и Я предоставлю вам все свои документы. Я буду слушаться всех ваших указаний. Они были... Они, роз, роз, они рассмотрены не по закону. Они рассмотрены не по закону. Вы... Вы не полиция. Вы не полиция. Все, стоим сидеть здесь, пока они не уедут.